Итак, всем привет, с вами Кирилл и Леша, и сегодня у нас анекдоты. Первый анекдот про сталкеров. Короче, идет сталкер своей дорогой. Подземелье Сидоровича он идет, видит Сидоровича двое грабят. И бежит на выручку. На выручку пришлось делить на троих. Следующий анекдот. Это что, спишь? Я нет. А не смешные анекдоты, Кирилл. Короче, так. Давай. Еще анекдот. Я уже вчера, погодите. Короче, вот анекдот. Шел как-то он сталкер по дороге. Видит он химеру. Думает, что же за диво? Вот что это за диво? Потом она бац, набросилась, а сталкера уже нет. Эй! Какой смешной анекдот! Да-да-да. Ладно. Еще один анекдот. Вот, короче. Купила бабушка попугая. Потом отпустила бабушка попугая полетать. Летает он, летает. Видит, там девочка поет. Миллионы, миллионы алых роз. Где? Алло. Да, Короче, я не сплю. Придется завершать видео, там он не чайку выпил, фигово. Короче, не у меня. Как всегда, обычная концовка. Ставьте Лайки, лайки, подписывайтесь на на наш канал. Всем пока!